Это рубрика «Вредные советы в ремонте». Вы решили стать лучшим прорабом в своей жизни? Тогда стоит поискать мастеров, которые будут выполнять ремонт у вас в квартире. При поиске мастеров для выполнения работ главное, чтобы они были подешевле. Наличие портфолио, фотографий, этапов работ, отзывов – это все не обязательно. Да и большое количество разнообразного инструмента им только помешает. Подойдет шпатель и молоток. А еще мастерам нужно дать авансов 100% от сметы, в том числе и за материалы. Хотя смета, что это вообще такое? Дальше главное не отчаиваться, и они точно когда-нибудь доделают ваш ремонт. Это была рубрика «Вредные советы». Заказывайте проект и ремонт у нас, чтобы сэкономить свое время.